Если вы задаете вопрос, например, почему в аэропорту Бориспиль э, нет лоукостеров, то его нужно адресовать областной власти Киевской области? Я думаю, что если бы э, рассматривала Киевская администрация, к примеру, проекты привлечения лоукост-компаний, э, то в первую очередь они бы смотрели на те недорогие аэропорты, которые есть в регионе, так, э, но это не Борисполь. В Борисполе сегодня нет дешевой инфраструктуры. И как государственное предприятие мы не можем оказывать свои услуги дешевле своей себестоимости, нарушая законы. Поэтому здесь хорошо бы подходили бы такие э, хорошие аэропорты, как Гастомель, с прекрасной э, взлетно-посадочной полосой, которую используют военные для многих испытаний э, самолетов. Но там нет инфраструктуры, значит, можно построить или создать недорогую инфраструктуру, которая будет отвечать именно требованиям лоукост-компании, которые хотят платить минимальные деньги, но прилететь и улететь. Поэтому Борисполь может в дальнейшем стать также центром для недорогих перелетов, но их тогда должно быть очень много, то есть какая-то определенная программа, что, допустим, запуск терминала F для этой локост программы будет целесообразен, а иначе там для 10-15 рейсов в сутки этот терминал будет все еще дорогой чтобы предлагать его по ценам, которые хотят лоукост-компании. Лоукост-компании в некоторых аэропортах даже получают доплату, а не то, что платят за э, инфраструктуру. Им земля, страна, местные органы доплачивают за то, что они прилетают, привозят туристов. Так, например, развивается в Турции очень многие аэропорты. Они доплачивают авиакомпаниям за каждый э, рейс, который они делают в аэропорт.